сливочное варенье. Берем землянику лесную, только что набрали. Вот такой стаканчик большой, высыпаем его. Смотрим, чтобы листочков не было. Листочки выберем. И столько же, стакан такой же, насыпаем песка. Это приблизительно половина пакета. Засыпаем. Пол пакета хватит. И ставим на медленный огонь. Включили газ на медленный огонь. Ягод высыпали 400 грамм. Ягод. А песка полкило. И перемешаем. Ягоды дали сок. Мешаем на тихом огне. Ждем, когда закипит на медленном огне. Мы помешиваем варенье. Пеночку желательно снимать, образующуюся пеночку. Снимаем. У нас еще не кипит. Сейчас как закипит, будет пеночка. Аромат вкуснятина. Лесная земляника. Интенсивно помешиваем. Не даем пригореть. Пеночку снимаем. Ждем, когда закипит. Включаем, чтобы побыстрее закипело варенье жидкое. Сейчас оно закипит. Вот начинает закипать. Вот варенье закипело. Отсекаем 5 минут. Засекаем. 5 минутка. И выключаем. Засекаем 5 минут и выключаем. И будет готово через 5 минут после кипения. Мешаем 5 минут. Снимая пеночку. Чуть-чуть можно убавить. Когда закипит, убавить. И варенье будет готово. Ягода сочная, варенье жидковатенькое. На медленном огне 5 минут и будет готово.
Пятиминутка называется. Да. 5 минут у нас прошло. Снимаем остальную пеночку, которая образовалась. И выключаем. Все, варенье готово. Варенье у нас готово. Наливаем. Варенье готово. Приятного аппетита!